Гранат является источником антиоксидантов, содержит целый ряд различных микроэлементов, важными из которых являются железо, калий и фолиевая кислота. Кроме того, он богат витаминами. Применение граната для лечения различных заболеваний. Первое – противораковое действие. Благодаря высокой концентрации антиоксидантов гранатовый сок способен оказать помощь в борьбе и профилактике онкологических заболеваний. Наибольший эффект был замечен при лечении рака предстательной и молочной желез. Установлено, что ежедневное употребление мужчинами 250 мл гранатового сока способно замедлить, а в некоторых случаях и полностью излечить рак простаты. Кроме того, благодаря содержащимся в нем эллогетанинам, этот фрукт способен замедлить или остановить рост злокачественной опухоли молочной железы. Связано это с тем, что эти фитохимические элементы способны препятствовать чрезмерной выработке эстрогена, который выступает катализатором возникновения и развития опухоли у женщин. Второе – лечение гипертонической болезни и атеросклероза. Употребляемый в пищу гранат способствует разжижению крови и, как следствие, происходит улучшение ее циркуляции. Включая в свой ежедневный рацион 50 мл гранатового сока, можно избавиться от проблем с повышенным давлением. Содержащиеся в гранате антиоксиданты способствуют очищению стенок сосудов от холестериновых бляшек. Благодаря этому свойству можно предупредить возникновение инсульта. Кроме того, гранат в избытке содержит калий, необходимый для нормального функционирования и укрепления сердечной мышцы. Третье – укрепление иммунитета и лечение простудных заболеваний. Благодаря высокой концентрации витамина С и своим антиоксидантным свойствам этот фрукт является хорошим средством для укрепления иммунной системы. Также гранатовый сок помогает лечить простуду и грипп. С этой целью необходимо выпивать его в разбавленном виде по 1-2 стакана ежедневно. Четвертое – улучшение потенции. Сок граната рекомендуется употреблять мужчинам для профилактики и лечения импотенции. Этот лечебный напиток способен улучшить циркуляцию крови, очистить стенки сосудов от холестериновых бляшек и, как следствие, полностью решить проблемы с эрекцией. Пятое – предупреждение болезни Альцгеймера. На сегодняшний день эта болезнь относится к группе неизлечимых заболеваний. Возникает она вследствие накопления нейрофибриллярных клубков и бляшек в тканях и сосудах головного мозга человека. Последние исследования показали, что возможно предупредить заболевание при помощи ежедневных физических нагрузок, стимулирования мышления, а также употребления в пищу продуктов, которые предотвращают закупорку сосудов, одним из которых может быть гранат. Шестое – защита зубов. Благодаря содержащейся в нем кислоте, гранатовый сок является действенным средством лечения и профилактики образования зубных камней, которые способствуют разрушению зубов и возникновению болезней десен и появлению неприятного запаха изо рта. Седьмое – климакс и ПМС. Употребляя в пищу гранат, женщина может избавиться от проблем, возникающих в период менопаузы и предменструального синдрома. Связано это с тем, что этот тропический плод обладает свойством приводить в норму уровень эстрогена. Гранат нашел свое применение в народной медицине. Для лечения диареи следует высушить кожуру фрукта, затем измельчить ее. Полученную смесь необходимо залить кипятком и затем настаивать в течение часа. Потом процедить и пить за час до еды по половине стакана 3 раза в день. Этот настой также эффективен в борьбе с кишечными паразитами и лечении дизентерии. Возьмите 1 столовую ложку измельченной кожуры граната и заварите 100 мл кипятка. Процедите и принимайте по 1-2 чайные ложки до еды 3 раза в день. Органические кислоты сока граната могут сильно разрушать зубную эмаль, поэтому всегда разбавляйте сок водой. Сок граната противопоказан при остром нефрите и гепатите, панкреатите, гастрите с повышенной кислотностью и язве желудка.
Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.